Не не Оставляйте по одному шурупу, чтобы не, не упали листы. Нет, так я а он так, так и делает, да? а я телефон хотела зафиксировать а -а -а.

так мы сейчас и заберем. Мы сейчас и заберем. А Возьми, я мы... я занят, и и Что ты хотел? Иди. Вы поставили на нашей детской площадке металлические листы. Но Пусть это пустын. не они поставили. Мы а мужчина. Я а могу что, вам сказать, мы что мы не честны. Но вы не ставили если ночью, площадь, правильно, идет качеля, правильно? Да. Она здесь есть? А вы это будет все. Ну, а уже, нет, уже, ну есть, есть есть уже есть договор Если ее нет, какие вы деревья. А где есть проект на строительство, строительство? Которые да. целый день здесь здесь там, а? здесь да, а? А да, да? Ваша задача будет Чтобы вы Чтобы то... что? Чтобы да. мы нашу плитку не украли, так мы ее сами. не надо здесь устраивать

не, не, не то что надо, вот просто вы понимаете? Что не то Где ваш договор, на то, что вы здесь охраняете, вопрос? Почему вы... Он должен лежать у вас здесь. Он здесь должен лежать. Как это не должны?

Потому что это до вас не нет смысла разговаривать, разговор, чего надо так доказать? Вот, вот, вот мы поэтому... Мы вам ничего не доказываем, ребята. Вы да, охраняете имущество, мы их забираем в свое имущество. Да. Вы занимаетесь да. своим делом, мы своим. Да, Идите, пожалуйста. Да. Вы охраняете да, свою какой? будку. Что там, сейчас. Что жут? сейчас? Будку ну, вот, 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 как вам как оставили. оставили. Вам же оставили ее? Вот как я с ней езжу. Я с ней езжу. Сейчас. Почему? Какой личной охраной? Охраной кого? Личная Охранная охрана фирмы. кого? Президента кого? Фирмы. фирмы. Вы слышите меня? Фирмы? Какой фирмы? фирмы? А Ваша ва да, фирма? Да, Охранная фирма? Да, да. У нее есть договор? Есть договор. На охрану да это важно. По... Это же личный характер. Это не личный характер. Вы его ломаете. Ну так не мешайте нам тогда работать. Потому что здесь наше имущество, и мы его хотим взять. Это не ваше имущество. Минуточку. А зачем? Если это не мое имущество, зачем вы вот этим закрыли мое имущество? Я вам ничего ничего не сделал. Извините. И вот, извините. Я извините. Об этом это вот ваше имущество. Вы прекрасно находится понимаете, на моей территории. что это земля городская. Моей... Нет, на моей территории находится а это не мое имущество. Это земля я городская. И вы Все здесь вы не охраняете. закон. Понимаете? Вы частная фирма. Идите частным образом работайте. На городской земле вам делать нечего. Эта земля дана людям. под озеленение. Как да, Каким хулиганом? Каким? Им, Там мое имущество! Куда? Вы Вася, его закрыли! Да я ничего не Ваши друзья, которые вас наняли здесь охранять! Как ты как Ты охранник просто, да? А? Все! Меня, вами, меня листа, да меня не Я меня не ставлю! Вызывай начальника старшего судьи. Это не твои функции вступать в привлекание в армии служил, есть начальник караула, разводящий, выводящий и все остальные. Да, и решаем вопросы, вот и будет решать. Я думаю, причем не стреляем в эти дела. И Потому что не надо стрелять Конечно не надо. Здравствуйте. Здравствуйте. Что, что, а вы что, на... что вы? Что Да, я один из руководителей. Руководитель чего? чего? Э -э фирмы. Какой, Какой Фирмы.

а, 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 как я, вам не стыдно? Ну как вам не стыдно? Я, я, я не я стыдно? Я хочу носить, Как я вам я, не я стыдно? Улыбаетесь нам, <ц> делайте да вид, что вы, что вы наш друг А сами взяли и заложили вы меня выражаете. Который хочет забрать свою имущество Так улыбайтесь. Фу, фу, как вам не стыдно? Вы же, вы Взрослый человек Забирайте, только нормально. Не надо мне делать хитрые глазки Я знаю, я все... Я сначала вот с этим я, его... да, вот я тебе говорю, я здесь живу в этом доме. Она так не пацана. Через не пацана. Зачем ты его пускал? Я его не осыпаюсь. Мама, Самое главное, что мат, когда нас будет, когда нас будет забирать. Когда мы будем скручивать, это самое главное снимать. У нас есть женщина. У нас было отход. Потому что нам было. Я знаю. Я в шайке. Так, извините, вот. Звонкит, звонки, звонки. мы понимаем, что Нет, это не наши проблемы. А чьи это? Это общее. Смотрите, э, то, что вы ходите, выкручиваете. Это шурупы, вот это все. Но зачем вот это делать, как... провокации? Есть же разрешение, и все есть. Мы как Какое охрана дима, заключили Покажите, договор с ними на... Где ваш договор на охрану? На охрану? На охрану. Есть, раз. он при... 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 приезжал сегодня юрист. я нет. Нет. нет, показывал. Но у него не, не было никакого документа, ну, как, когда он приезжал. зачем вы обманываете? Он не, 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 не знал, этого показывал. Показывайте, вы представитель, вы головное лицо. Покажите нам, пожалуйста, договор на охрану этого объекта покажите, пожалуйста, разрешение. Вам должны были предоставить разрешение на то, Юрис что... приезжал в течение дня несколько раз. Вот это что здесь запрет есть. Приезжал да. юрист, был, был. показывал бумаги. Какие что бумаги есть, вам есть, Ребят, вам показывали? Не, а -а -а -а. не показывали бумаги. Не вы же улыбаетесь. Раз... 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 Трех... Значит, вы послушайте, раз... Раз... не, не раз... надо апеллировать с ним. То, что ваш юрист показывал вашим сотрудникам, нас не касается. Будьте любезны. Покажите ваш договор на охрану данного объекта, а мы вам покажем запрет на здесь, на строительство, на это. Мы напишем жалобу, Это вот. напишем, пожалуйста, установку забора. Договор, кто ответственный по данному договору, фамилии, пожалуйста, чтобы мы могли составить правильно жалобу. Поехали. Я, Ваш юрист я копию, Копию я сейчас позвоню, сейчас привезу. Копию. А вы, это вы знаете, вы у нас все так кормят завтраками. Вы это все узнаете. Мы, это ваше право это написать. Слышали. Так звоните. так звоните, пускай обещают приходят. Весь день, а никто ничего не везет. На нам, вот нам договоры договор обещают уже четвертая фирма, его нет ни у кого. Звоните уже. Ни одного документа. Четвертая фирма, этот объект за неделю. Я, я, я уже наслышал. Вы понимаете, декабрит? почему эти а фирмы отказались? А мы наслышали, что понимать. все фирмы кидают мы и никому понимать, не платят. Вы должны понимать, почему мы отключаем забор, потому что вы нам уже, вот, что вы только с нами здесь мы не делали. Уже в часа ночи с 30 человеками охраны приехала бригада и не поставили не в, этот забор. В три часа ночи. Всех женщин ну, все расслышали. А, а, мы хотим поставить детскую площадку здесь, облагородить территорию, когда и была облагородена. Уже заказана площадка. Вы понимаете, в чем вы участвуете? Вы понимаете, что вы делаете? Вы идете против людей. Ребята, идете, откажитесь. Сути, это же неблагодарное дело. Люди это проклинать. Нет. Вы поймите правильно. Это наша зеленая зона. Это наша детская площадка. Мы все равно не дадим вам здесь стоять. Ни ночью, ни днем. Поверьте. Я уже одну ночь не спала. И вторую не буду спать. Но здесь вы работать не будете. И охранять вы здесь не будете. Мы вам не дадим. Давайте селом так. Вы Ребята, все отказывались вы от вы этой, этой стройки. Так звоните уже, пускай привозят вы бумаги. Слушайте, пока что мы не видим вашего правового поля. Будьте любезны, давайте везите свои документы. А где разрешение на установку? Мы получили разрешение на вот получили, да, у вас оно есть? Кучу труда Где? положили сюда. Вот Где это разрешение ночи, на вот этот забор? Путем да и мы не проплаченные да, люди, да, мы да, все жильцы. и вы, да, вы еще охраняете. Да, на, на охрану должен быть на заборе висеть, по большому счету. Для людей. Чтобы Да, люди... чтобы никто не выступал. Конечно. По а большому там же разрешение счету. На, на, этот забор. Все, провоцируем.